привет, и это вторая часть. Перекусили, и сейчас будем собираться идти домой. Гуляем еще где-нибудь. Извините в первой части за такой звук, потому что видео было коротким, и также был сильный ветер. Я выбрала красивое место, смотрите, тут роза. И тут, кстати, кактус вырос, смотрите, мы с ней еще насобирали листьев. Вот листьев. Что так упала? Теперь сиди здесь. Ну, а мы будем собираться домой. Это собака, она грызет какой-то танк. Также тут была детская площадка, она украла у кого-то танк и стала его грызть. Дай, надо вернуть детскую площадку. Я отнесу его в площадку. Там песочница. Ходим вот так. Ну-ка. Блокнот и ручку, наверное, что-то будет рисовать. А какой шедевр. Надо, а мы уже идем домой. Так, в таком путю. Всем пока!